Здорово! Возникал ли у вас такой вопрос, почему ангелов можно убить только ангельским оружием? Ведь судя по тому, что нам показали, ангелов весьма легко ранить. Даже не используя никакого оружия, Люд смогла оторвать себе руку, то есть ангел может нанести вред сам себе, или же любой ангел может навредить другому ангелу. Потому что когда у Веги отрывали крылья, для этого не использовали никакое оружие. Ну и тут у нас проявляется уже несколько факторов. Первое, это то, что ангелу можно ранить не только ангельским оружием, а второе, это то, что любой ангел может навредить не только себе, но и остальным, не используя при этом ничего, кроме своего собственного тела. Немного поподробнее разберемся, в чем же заключается суть ангельского оружия. Как все знают, этим оружием пользуются экзорцисты во время ежегодных истреблений. Сами экзорцисты, по-видимому, не придают особого значения оружию и с готовностью выбрасывают его. Многие оружия просто остаются в телах убитых демонов. Но почему ангелы оставляют демонам настолько мощный атрибут, с помощью которого Чарли со своими друзьями смогли перевернуть ход войны? Все легко объясняется в показанных событиях мультсериала. Нам показали, что до сей поры ангелы понятия не имели, что это оружие наносит вред не только грешникам, а также и самим экзорцистам. Но даже при этом все равно остается вопрос, почему ангелы оставляли свое оружие в аду. А все легко объясняется, ведь грешник, получивший оружие, которое может свалить даже высшего демона, обязательно им воспользуется, и тогда популяция демонов уменьшится еще немного. И почему бы в таком случае ангелам просто не оставить им это оружие и тем самым стравить их друг с другом? Для предусловия скажу, что в любой вере душа считается бессмертной. Где-то эта душа раз за разом перерождается в новом теле и в новой жизни может даже расплачиваться за прошлые грехи. Где-то же после смерти душа просто возносится в рай или же в ад. Поэтому во многих верах, если ты заключишь сделку с дьяволом, продав ему тем самым свою душу, ты навсегда обречешься на вечные мучения в аду. Сильно я в это вдаваться не буду, но скажу, что во многих верах также можно уничтожить душу навсегда. Все эти способы разные, но суть одна. Бессмертная душа, что дается человеку при рождении, навсегда умирает. То есть, когда ты попадаешь в рай, твоя душа не становится какой-то особенной. Она остается такой же, как у грешника. И возвращаясь теперь немножечко назад, мы понимаем, что ангельское оружие имеет свойство уничтожать бессмертную душу человека, оставляя от него лишь только отпечаток в виде глаз, расставленных по всему аду. Но оставляя свои оружия в аду, ангелы не учли одного факта. Они являются такими же бессмертными душами, что и грешники, которые обитают в аду. То есть, если это оружие может истребить душу демона, то почему бы она не могла истребить душу ангела? Но даже имея такие бешеные свойства, как уничтожение бессмертной души, ангельское оружие не идеально, и до конца уничтожить душу она все же не может. Ведь от демонов все же остаются вот эти глаза, и как оно влияет на ангелов, мы еще не знаем. Я тут заметил, что очень маленькое количество людей смотрит мои ролики с подпиской. И если ты не первый раз смотришь мои видосы, то настоятельно попросил бы тебя подписаться. Ведь моя цель это 10 тысяч подписчиков. А также, что немаловажно, переходи в мой телеграм-канал, там я публикую новости о выходе новых роликов на канале. Ну а ссылочка на донаты в описании. Многие, как и я, считают, что раз Серпентиус смог переродиться в раю, то и ангел после смерти сможет переродиться в аду, если за годы обитания в раю он испортил свою душу. Но все же остается вопрос, как можно ранить ангела, который до сей поры считался бессмертным, и убить его можно только ангельским оружием со своими бешеными свойствами. В этом вопросе мы можем провести параллель с демонами, ведь их тоже можно убить только ангельским оружием, а если их убьет другой демон, то они просто переродятся в аду, потеряв все свои силы. Таким образом, демонов можно ранить и даже убить, но при этом демон не умрет, а просто возродится. Но даже если бы у ангелов работало все именно так, то демоны не считали бы их бессмертными, ведь они могли бы пачками их убивать, и те просто бы возрождались в раю. И таким образом, хоть как-то, но демоны могли бы отбивать ежегодные рейды экзорцистов. Но именно у ангелов все работает немножечко иначе. В сравнении с демонами, их не так просто убить, ведь у них, судя по всему, есть бешеная регенерация, о которой мы могли понять, смотря на Веги. Ведь когда ее изгнали в ад, ей оторвали крылья, не используя ангельского оружия, впоследствии чего, лишь по одному желанию она смогла их отрастить. Но с глазом это не сработает, ведь глаз ей отрезали именно что ангельским оружием. Но почему же Люд не отрастила себе руку, спросите вы? Могу сказать, что их регенерация, скорее всего, зависит от их эмоционального состояния. Ведь Веги не один год жила в аду, и почему же она за все это время себе не отрастила крылья? Скорее всего, это произошло из-за того, что регенерация ангела зависит от их мыслей и убеждений. Веги была изгнана в ад ангелами, которые много лет бок о бок сражались вместе с ней. В тот момент Веги перестала верить в себя и, так сказать, эмоционально отвергла свои собственные крылья и потенциал. И только в тот момент, когда ей нужно было это больше всего, Кормила убедила Веги в том, что она сильнее, чем та предполагает. Таким образом, она снова поверила в себя и обрела собственные крылья.
крылья. Но почему же Люд так и не восстановил свою руку? Дело в том, что любой экзорцист раньше думал, что он бессмертный, и ни один демон не сможет его убить. Из этих убеждений регенерация работала как бы на автомате, и как только экзорцист получал урон, он моментально восстанавливался, доказывая свою бессмертность. Но во время войны с Чарли, когда экзорцисты увидели, что сотни ангелов были повержены ангельским оружием, они начали сомневаться в своей бессмертности, из-за чего регенерация перестала так сильно работать. Думаю, раз экзорцисты не знали, что им можно навредить их же оружием, то и про свою регенерацию они тоже понятия не имеют, и они даже не подозревают, как она работает. Именно поэтому Люд не отрастила себе руку, ведь смерть Адама повлияла на ее психику очень сильно. Именно это стало переломным моментом, который показало, что ангелы не бессмертны, и даже великий Адам, предводитель экзорцистов, смог пасть от руки жалкого демона. Таким образом, я считаю, что ангелам все же можно навредить, но из-за их бешеной регенерации даже оверлорды не могли победить одного экзорциста. Ну а если тебе понравился этот ролик, можешь заходить на мой канал, подписываться и смотреть остальные мои ролики. Также не забывай заходить в мою телегу, а я погнал.